Знаете, там очень важко было, если на моих очах бомбили Ильича, то получается вот Ильича, вот Азовсталь. Продолжаю записывать интервью с жителями Мариуполя, которые пережили блокаду города и военные действия. В этом видео я покажу интервью с обычным мариупольским металлургом Александром Шандро. Его жена погибла во время осады города от российского обстрела. Его сын вступил в тероборону, затем попал в плен, провел в плену несколько лет и был освобожден по обмену вот уже этой осенью совсем недавно. Российская пропаганда утверждает, что якобы чуть ли не все жители Мариуполя были за Россию, ждали российскую армию. Но вот вам история самого обычного рабочего, сотрудника металлургического комбината имени Ильича, которая опровергает всю эту пропагандистскую ложь. Дальше послушайте сами его рассказ. До 22-го року, там, травня, я находился в Мариуполе. порцевав на комбинате Ильича, Ну, От майстера до замначальника по електрообладнанню стану три тисячі. Мій син з першого року, з першого дня початку війни, пішов захищати в тероборону з першого дня. Ми до кінця не зрозуміли, наскільки це буде така потужна напад. тому що після 2014 року Мы тоже были под обстрелами, восточные, как раз там. Думали, не так потужно будет. Мы были в вакууме, это по-першему. Мы сидели в подвале. Наше житло было там на краю Мариуполя, там, на Курчатова. Поэтому связка уже с 3 березня не было. Ну, уже не кажу, что там Живление, водоспособление, газа. Мы находились в подвале постоянно, потому что бомбеж сильный был. У нас собака там, немец там. А вот где-то уже 22 березня там началось дуже такие потужные выбухи. Наши Війська хлопці відійшли, ну, тому що я розумію. І тут обстріл був сильний, і у нас много пожарів було, будинок горів наш. Сусіди допомагали тушити. Собака, німець, він відчуває жах этих бомб, авіабомб. І він за 3-5 хвилин він почав вирішати, він. Падає, он не подходит до этого, этой браме, там, где мы хотимся. Он упал туда. Він так это відчував. То есть Это жах, то есть, как вот эта кишка, собака, нет, это все вичувало. Да? да, чула ли такие. Я еще не чув, а он же скрилит, и то там я його одною рукою тримаю за лапу, бо там сходи невеликі и прочее. А он, это жахливо, не. а 22 березня у меня загинула жинка. Мы были в подвале, ну, очередной воронковый обстрел. Вроде бы чуть за тысячу, мы выбежали на улицу. Мы один одному помогали, и тут перед нами там взрывается мина. жинка сразу померла, через нее прошла вот эта мина, осколки. Ну, я был трехсотым, Там не знаю, скільки я пролежав, потім вибігла Невіска. Я отямился, і потім ми жінку затягнули в двір. У них там був внук і Невіска, тобто ми на той час і жінка тримали. Ну а жінку в же днем ми поховали на подвір'ї, бо іншого місця не було і допомоги шукати нікого було. Сусіди допомогли поховати. Ну, в традициях нашей православной церкви похвалы все. Били нас там один будинок полностью в ноль. После нас там, у вот, сусиди, там тоже в ноль. А когда загинула жинка, то есть, много там обстрелов было. И вот у нас сусиди, там тоже загинула жинка. У нас подъезжал танк, это жахливо, знаете, когда били будинку, вот буквально 20 метров, 10, он стреляет, это, это жах. Если ракету ты чувствуешь, как она летит, шумит, то танк не. Там все рвет, она рвет. Крыша, мне кажется, подскакивала там. Знаете, там тоже важко было. Если на моих очах бомбили Ильича, то получается вот Ильича, вот Азовсталь. Ну, Ильича, я разумею, раньше там прекратили бомбить, это где-то в Квитне, а Азовсталь бомбили до останнего часу. Звездку не было. Уже только где-то на конце кветня я там через инших хлопцев там пришли, бо сын был уже в оточении, в Азовстале. Он нас шукав. но ну ему передали, что матерь загибла его. Он там передал нам какой-то лист, что тата так и так, выезжайте срочно с Мариуполя, бо у вас не выпустят. Ну, это было конец квитня, мы вот -то попытались найти свою мать, она жила у меня там километров пять вид нас, она на свободинку жила. И мы начали собираться выехать из Мариуполя. Да. В Мариуполе не выпускали. Казалось, на час должна быть фильтрация. То есть каждую людину они проверяли от телефона, паспортные данные, там все тебя проверяли, не был ли ты военно обескован, то есть не было у тебя сброи, там разные там синие полоски вид сброи, там на пальцах, чтобы там не было. То есть все проверяли. Мы уже началось Азовсталь, там гражданское население выезжает, и мы попытались выехать с ними. Три добы мы выезжали, но все взрывалось. Но потом один раз мы выехали. Выехали там в Безыменное, с Червоным Христом. Ну, их пропустили, ну, они в фильтрацию пришли швидко, и выехали через Запорожье, а нас не выпустили. Мы там четыре добы там были, ночевали. Потом мы же пройти эту фильтрацию, и мы где-то в середине травня выехали через Бердянск, потом на Крым. Там пробули три месяца. На... Ну. В, Крым, в, Крыму и мы запинились, была моя невестка, она сама с Крыма, Крымчанка, у матери там запинились. Там сразу пропонували там, тебе и житло, там, и прописку там швиденьку. То есть, ну, это было мне я не мог им никак потому бо даже все три месяца я чисто из -за був был там, когда эти летаки летят, знаю, что летят Украину бомбить, то это было жахливо. Ну, это не люди, то есть это, я не знаю, как это сказать. Но. Там люди, которые находятся в Крыму, они боятся с тобой разговаривать, то есть они боятся дивиться в очи. На. Сын, вот мы с ним спілкувалися, мы приехали в Крым, мы спілкувалися до 18 травня с ним. То есть, как, пока он был в Азовстале. То есть, мы находили там, он как то звездок где-то там, это старлинги были, и он как-то там короткими фразами, мы с ним уже спелкувались. Это было остальное, что 18 травня в а он 18 они вышли, ну, сдались в полон. И он сказал, тата, все будет Украина. Это остальное его слова, мне даже там видео есть. Там. И вот 885 дней он был в полоне. Вот остальные был обмен 18 жовтня, вы знаете. И вот он вышел чудом, я не знаю, как. Вот. А Зараз он земной. Зараз он проходит реабилитацию тут во Львове. Ну, сначала и в Киеве был, и тут. Вот. Как он говорит, хоть третий Рездво я остановился уже дома, в Украине. Так что я дуже Щасливі. Багато ваших якихось знайомих, там сусіди взагалі загинули з Маріуполя. Ви знаєте таких людей? Так. Да. Я знаю з роботи у мене. Я працював ті, які намагалися виїхати в, в березні через Запоріжжя. Машини загинули. Тобто за счет обстрілів вони їхали в цих колонах. Там теж, от він говорить, Саша, говорить, от я поранений був там в ногу, там єлі виїхав. А інші кажуть, загинув. От у мене, з нею родина, ми разом працювали, жінки, чоловік. От вони загинули. Приємна така родина, ну, загинули. І що там, там було, там, там майстер теж загинув. Тут, ну, якщо вони просто куляють, куди завгодно, от сказали би там якісь військові бази. Ні. У нас роддом розбили. Біли наших многоетажок там був дитсадок. Ну, я знаю, что там никого не было. Его раз... разбили там. Там лежали такие бомбы, это там 200 или там 300 этих кнабытин. К ну куда вот? Много будов стоит. Ну, я... кто там был? И вот я на очах бачу, как як, як горит. Одни казали, мы встигли, вот мы думали, в подвал там заховалися. Говорит, а я вибігла. а если б не выбегла, я бы... меня бы там похоронили. Зараз, если еще что-то трапляется, есть службы, которые рятуют. Ну, хоть кто-то остается, а там все остались. Спілкуюся с этими своими сослуживцами, тоже, ну, в інших районах, говорит, Саша, говорит, вот он загинул, говорит, а мы не можем этот, эти плиты поднять, просто-напросто. Это вообще с завода, да? Да, люди. Ну, с каким я сейчас продолжаю спілкуватися, знаемся. И сколько загинуло в Мариуполе? Кто-то сейчас скажет. Россияне утверждают, что на Донбассе они якобы защищают и освобождают местное население от Украины. Ну вот вам представитель местного населения Донбасса. Обычный металлург, не то что там какой-то политик или крупный бизнесмен. Обычный металлург из Мариуполя. И смотрите, да, человек за Украину. Его жену россияне убили вообще ни за что, ни про что. Его сын воевал за свою страну. Только за это россияне его держали несколько лет, мучили в плену. Просто, по сути, за то, что человек ни на кого не нападал. Просто жил в своем городе и защищал свою страну, когда на его страну напали. Согласитесь, как-то не похоже это на защиту вот этих всех людей. Да, на то, что их там защищают или от кого-то спасают. А выглядит это совсем наоборот. Население, Донбасса встала против российской оккупации, они стали сопротивляться вторжению российской армии, они не хотели, чтобы их освобождали, а российская армия за это их карала, как мирных жителей, так и тех, кто присоединился к силам обороны Украины. Я думаю, очень важно поделиться вот этим видео, чтобы все видели, как все на самом деле происходило, и что на самом деле на Донбассе не все за Россию, как утверждает российская пропаганда, а очень много вот таких вот людей, о которых я сегодня рассказал и которых я вам сегодня показал. Поделитесь видео и обязательно подпишитесь на канал. Это тоже очень важно.